С вами снова я, Альбина Чкалов. Сегодня я еду на море. Опять в своих отчетах. Пакетик. Да. Вот мы едем на море. Это первая часть. Их будет, не знаю, несколько. Ну, больше 5 будет. А что ты не обуваешься? Будет. Я сейчас обуваюсь и иду на такси. Иду на такси, короче, на поезд. Да, мы на поезде поедем, потому что, ну, семейные обстоятельства такие. Твой. Семейные обстоятельства такие. Еще будет часть в поезде. Да, ах да, забыла. Мы с сестренкой моей крестной сняли видео про Майнкрафт. Оно выйдет, наверное, после всех частей или до всех частей. Не знаю, как смонтирую. Может после, может до. Рум-тур выйдет, не переживайте, рум-тур будет. И по гостинице, и по моему дому. Да, я сейчас в прихожей стою. Да, вот это вот я, красотка. Вот как я сегодня одета, в своих шортиках. Вот, сейчас. Где они? В своих шортиках и своей майке с буковкой А. Ну и, конечно, мои очечки. Сейчас я их надену. Да. Вот. Мы с Димой едем на море. А на море я буду снимать немного. Если я еще буду селфиться. Ну, подписывайтесь на мой инстаграм. Все фоточки вы можете увидеть в моем инстаграме. В инстаграме я Альбиночка Поповьян. Да, вот. Так что подписывайтесь. И я новое приветствие для нас придумала. Послушайте и скажите, как вам оно. Привет, YouTube, с вами снова я, Альбина Чкалов. Скорее подписывайся на меня, если ты еще не подписался, то подписывайся. И не забудь нажать на колокольчик, он под видео. Да, вот такое приветствие. А ты подписался? Да. Вот будет, я думаю, заканчивать первую часть, потому что я уже выхожу уже. Да, будет вторая уже, наверное, в автобусе.